Глава 11. Зеленая лодка. В то время у нас не было моторных лодок. Лодки либо делались из досок и назывались плоскодонками, либо выдалбливались из бревен и назывались комягами. Но нередко вместо лодки использовался плот или камера от автомобиля. Когда я пошел в 4 класс, дед Василий разрешил мне рыбачить на озерах одному. Я очень обрадовался, ведь к тому времени совсем не боялся воды и не раз переплывал Городовские озера, где у деда на причале стояла лодка. Каждую зиму мы вытаскивали ее на берег и переворачивали вверх дном. А весной засмаливали днище паяльной лампой, чтобы оно не протекало. На этой лодке я избороздил Городовские реки и озера вдоль и поперек. Она была хоть и небольшая, но довольно тяжелая. И, приходя на веслах по 10-15 километров в день, я быстро накачал мышцы. В то время все мальчишки занимались спортом. Подтягивались, отжимались, поднимали гири и штанги, а также бегали и плавали. А у меня добавилась еще и гребля. Однажды я попал в настоящий шторм. В том месте, где Горожанка впадала в первое озеро, река намыла песчаную косу до самой его середины. Коса заканчивалась обрывом, уходящим на 10-метровую глубину. В тот день порывистый восточный ветер дул навстречу моей лодке, прямо от косы. Он усиливался с каждой минутой, но я этого не замечал. Стараясь быстрее преодолеть плес, я греб изо всех сил и не видел, как по всему озеру побежали белые барашки. Лишь когда вода стала захлестывать лодку, понял, что нахожусь в серьезной опасности. Я был на середине озера, и лодка с каждым порывом ветра все больше наполнялась водой. До берега оставалось полкилометра, но я не думал отступать, упрямо продвигаясь к пристани. Не знаю, чем бы закончилось мое противостояние стихиям, но, к счастью, ветер неожиданно ослаб. Когда я пришвартовался, лодка была заполнена водой по самые борта и едва держалась на плаву. Дома, желая похвалиться перед дедом Василием, я весело рассказал о своем приключении, но он не на шутку встревожился. «Зачем же ты вышел на плес, такой сильный ветер? Надо было оставить лодку у Басика и идти домой по берегу». «Вот еще, мне не страшны ни ветер, ни вода», – самоуверенно ответил я. «А если бы ты перевернулся? Наша лодка как поплавок, и под водой не тонет. Сейчас лето, вода теплая, и я из любого места могу доплыть до берега». «Это, конечно, хорошо, что ты отлично плаваешь и не боишься воды», – похвалил меня дед. «Но лучше я сделаю другую лодку, с высокими бортами и устойчивую к любым штормам». Весь вечер мы обсуждали, как будет выглядеть новая лодка. В конце концов Василич сказал: «Утро вечера мудренее». А на утро решил: самая крутая волна на Лосвида. Вот там и изучим рыбацкие лодки. И мы поехали в деревню Батали на берегу Лосвида, чтобы воочию увидеть самые волноустойчивые плоскодонки. Дед переговорил с несколькими рыбаками и, вернувшись домой, нарисовал собственный чертеж. Нашей лодке будут не страшны никакие шторма. В лесхозе он заказал 7 длинных досок из столетней ели, сам их высушил и обстругал. И мы приступили к строительству нового озерного корабля. Васильевич соорудил специальные козлы из толстого бруса на всю длину лодки. Брус определял форму будущего днища. Его изгиб позволял носу и корме одинаково возвышаться над водой. Из 2 еловых смоляков дед вытесал бруски для носа и кормы. Они расширялись кверху и сужались к низу, что значительно уменьшало сопротивление воды и улучшало скольжение. Также на брусе крепились донные боковые шпангоуты, образующие каркас лодки, и 3 скамейки-распорки, круто выгнутых бортов. Когда жесткий остов плоскодонки был готов, мы занялись окончательной сборкой нашего корабля. Вначале сделали дно, потом выгнули бортовые доски, прибили их к каркасу и посадили на эпоксидку. По форме наша лодка напоминала вытянутую каплю. Мы загрунтовали ее красным корабельным суриком и в 3 слоя покрыли зеленой краской под цвет зарослей озерных берегов. На дворе уже темнело, с кухни прилетали аппетитные запахи, из окна выглянула мама Оля. «Вася, принеси воды и давайте на ужин». На все еще светлом небе зажигались вечерние звезды, работа была закончена, и я признался деду: такую лодку я строил первый раз в жизни. Я тоже улыбнулся, Василий Ильич. Наутро мы спустили плоскодонку в Горожанку и поплыли на первое луговое. Она была не просто удобна в управлении, но слушалась малейшего движения весла и скользила по воде, словно летучий корабль.
Много лет ходили мы по рекам и озерам на зеленые лодки. Это были счастливые времена, и казалось, им не будет конца. Но годы пролетели, как птичьи стаи, и я выпорхнул из отчего гнезда. А когда вернулся в городок, то увидел, как моя лодка тихо догнивает на берегу. Однако я успел срисовать ее размеры и верю, придет время, и будет заново отстроена наша зеленая лодка.